Привет всем! Меня зовут Вика. Сегодня наш комплекс будет посвящен растяжке, спокойствию, медленным асанам по 1 минуте в тишине. Садись на правую ягодицу, захвати локти сверху и положи голову налево, начиная плавно наклоняться и растягиваться. Я буду делать отсчет 1 минуты в полной тишине, со своими мыслями, без каких-либо рекомендаций. И поехали. Возвращайся в центр, опускай руки и бери левую ногу, заступай сразу за колено, подними правую руку, вдох, налево скрутка, выдох, либо локтем, либо ладонью придерживая, голову поворачивая налево в крайнюю точку и тоже 1 минута. Выдох, поднимай руку, вдох и опускай назад, выдыхай. Нижнюю правую ногу выпрямляем, левая остается сверху, носок на бок, и наклоняемся вперед, тоже на 1 минуту. Поднимайся, руки наверх, вдох и выдох, вторая сторона. Теперь садись на левую ягодицу, пятки справа, захвати локти сверху и положи голову на правое плечо, прикрой глаза и здесь минуту.
Поднимайся медленно вверх, руки опускай. Бери правую ногу, заступай, стопу за колено. Левую руку поднимай, вдох. И направо поворот. Локтем или ладошкой зацепляйся за колено. И скрутка. Плечи вниз, макушка вверх. Выдох. Руку снова вверх, вдох. И опускай вниз. Нижнюю левую ногу выпрямляй. Верхняя нога как можно ближе, колено над коленом. И опускаемся вперед. Расслабляй под коленом, бедро, икроножную. И остаемся здесь. Выдох. Наверх руки, вдох. Две ноги вперед, встряхни немного колени. И центральный наклон. Опускайся вперед медленно с выдохом. Если необходимо, колени сгибай. И тоже минуту. Выдох. Вверх руки, вдох. И будем ложиться на спину. Комплекс лежа. Пару упражнений. Опуская позвоночник, прижимая колени к животу. Покачайся. И оставь правое колено возле живота. Левую ногу опусти. Прижми, подержи колено близко-близко. И ногу вверх в шпагат. Как будто бы держим здесь минуту.
Ногу снова сгибай. Подвинься на правый край коврика и положи ногу на левый край. Голову вправо, скрутка. Остаемся минуту. Хорошо, возвращай колено медленно к центру живота. Прижми и опусти ногу вниз. Меняем ноги в стороны. Левое колено к животу, прижми, подержи. Подними ногу вверх в шпагат. Возьмись, где тебе удобно. Хорошо, снова ногу сгибай, подвигайся на левый край коврика и ногу клади на правый. Правая ладонь сверху, левая рука в сторону и голову влево. Возвращайся в центр. Оба колена к животу прижми, подержи немного. И дальше разведи коленки к подмышкам. Вариация Ананда Баласаны, поза ребенка либо так, либо попробуй поднять пятки, захватить щиколотки или даже стопы. И тоже фиксируем минуту.
Завершаем. Будет заключительное упражнение шавасана. Можешь выбрать позу обычную, ноги вперед, или в бабочке еще потянуться. Если надо, руки за голову, вдох сделай. И выдох. Либо руки в стороны, либо там же. Или если ты в бабочке, тогда руки на бедра. И здесь мы останемся уже 3 минуты. Если будет дискомфортно, выходи немного раньше. И мы начинаем расслабление полностью на все тело. Возвращайся обратно. Потянись руками вверх, сделай вдох. Почувствуй себя отдохнувшим, остановившимся. И соединяя колени, ложись на бок. Подтягивай к животу. Голову положи на плечо. Благодари мысленно тело. Почувствуй, как ты изменился за эти 15 минут. И медленно садись, скрести ноги. Сложи ладони в намасте. Пройди вниманием все тело. Запомни ощущения, пусть это вдохновляет тебя дальше заниматься. Со мной или самостоятельно. Улыбнись своей самой лучшей улыбкой. И потянись руками, сделай вдох. Наклон вперед, выдох. Наше мини-занятие окончено. Спасибо за компанию. Буду рада, как всегда, лайкам, комментариям, обратной связи. И до встречи в новых видео. Пока-пока. Будь здоров и счастлив.